Ермак 534 повосник 2С5К. После смены кабины при маневрах нам судьи сообщение, что ручка крана машиниста в 6-м положении. Замкнуты вот эти контакты. Соответственно, в П ставим, раздается тифон и сыпет песок. Крышку снял. Шарики вроде не зажаты, свободно болтаются, но контакты замкнуты. Выход из ситуации: под пультом машиниста на клеем рейке поставили перемычку с провода N023, подали питание на провод N132.